Доброго утра, дорогие телезрители телеканала ФНВК Саха и Якутия-24. Как всегда, в 10:30 вы смотрите очередной выпуск программы «Подворье». И сегодня таким неким завершающим пятничным бантиком мы выставляем более мужскую тему, нежели чем те темы, которые представляла на этой неделе Дарья Анкехова. Хотя, не скрою, в понедельник был у нас с ней тоже такой «Зачем женщине шуруповерт» тема называлась. И, судя по просмотрам в Инстаграм, тема вызвала достаточно большой интерес. И мы постоянно отслеживаем ту обратную связь, которую вы, дорогие телезрители, присылаете нам через контакты, которые вы видите на экране, в директах Инстаграм, по номеру горячей линии телеканала Якутия-24. И пожелания такие. Рассказать про борьбу с плесенью обязательно сделаем, как только вникнем в тему. Мы же не можем быть специалистами, скажем так, в циркулярных пилах и одновременно в очистке плесени. Но достижения науки и техники таковы, что есть относительно безопасные средства для борьбы с данным явлением. Вы говорите о тех правилах, которые нужно обязательно, скажем так, придерживаться при установке септиков. И вообще септик какого типа выбрать? Либо пластиковый, который неплохо себя зарекомендовал в условиях Якутии, либо традиционный из металлического листа. Но с учетом того, что сейчас стоимость металла, да и вообще всего растет с космической скоростью, есть определенная аналитика, которая объясняет, почему происходит вот такой вот скачкообразный рост цен. Обязательно расскажем про септики, еще раз, опять же, проконсультировавшись с определенным специалистом управления архитектуры. Есть определенные красные линии, которые нельзя переходить. К слову, септик должен быть расположен на расстоянии не менее 3 метров от участка соседа и тому подобное. Вникнем, расскажем. Будьте спокойны. Очень отрадно, что, еще раз, что вы постоянно находитесь с нами на обратной связи. Мы каждое сообщение, каждое отзыв обязательно мониторим. Будьте уверены, если мы молчим, это не означает то, что мы вас просто проигнорили. И сегодня, еще раз говорю, в качестве такой пятничной, очень приятной для меня темы я бы хотел рассказать немного о инструменте номер 1. Вот то, что мы в понедельник с Дарьей говорили, что шуруповерт – это обязательный инструмент. Нет, на самом деле мой лично арсенал инструментов начался вот с этой замечательной циркулярной пилы производства компании Bosch. Да? Это легенда всех, скажем так, бытовых строительств и тому подобное. Циркулярная пила Bosch 190. Не ошибусь, если не менее чем половина тех людей, которые строят частные подворья, которые занимаются строительством и так далее, имеют в арсенале этот очень и очень достойный инструмент. Почему? И, по моему мнению, 190 Bosch – это оптимальное соотношение цена-качество. Вот даже на текущий момент 190 Bosch стоит не более 10 тысяч рублей. И очень достойная цена за то качество, за то удобство, которое вы получаете, приобретая инструмент компании Bosch. И 190 это размер диска, ну, вообще в маркировке это всегда размер диска. И по умолчанию 190 пила оснащается 16-зубой продольной пилой. Это означает то, что комфортно с данным диском, который и идет по умолчанию, работать лишь в продольном направлении. Optiline Wood неплохой очень диск. Я пилил ими гвозди, саморезы даже каленые. На пайке, конечно, послетали, но более чем достойно, еще раз говорю, учитывая то, что она идет по умолчанию в комплекте с вот с этой замечательной пилой. Из
не то что минусов, из того, чтобы я доработал бы, да, это штампованная подошва, ну, ничего страшного на самом деле, скольжение и прочее очень хорошо, устойчивость к падениям, ну, падала там с двухметровой высоты пила и так далее, устойчивость к падениям очень хорошая, но все-таки штамповка есть штамповка, да, и некие люфты, вот особенно параллельного упора, когда вставляется вот здесь параллельный упор, иногда могут, скажем так, немножко нервировать. И достаточно тяжело, нужно приноровиться, выставить перпендикуляр, ну, вертикальный вот этот перпендикуляр. И в целом, еще раз говорю, за свою цену пила очень и очень хорошая. Вообще ко всем типам циркулярных пил относится один самый большой, наверное, минус. Это жуткое количество стружки, опилок, которое образуется при работе с данным инструментом. И еще раз, как можно повысить качество реза, ну, на данной, допустим, пиле, которая, еще раз повторюсь, стоит 10 тысяч рублей? Я думаю, что можно использовать, давайте возьмем бошевскую уже вот эту вот пилу, и когда вы используете с большим количеством зубьев диск для поперечного реза, уверяю вас, срез будет абсолютно лучше по качеству. И я приводил пример, то, что пришлось резать доски с гвоздями, там, с саморезами. Есть специальные диски различных производителей, CMT и вот тот же DeWalt, которые позволяют работать по материалу с гвоздями. То есть энное количество гвоздей, забитое в доску, которую вы пилите в продольном либо в поперечном направлении, для таких дисков не составит никакой проблемы. Ну, определенное количество времени, конечно. И вообще, самый большой минус всех пил, размер которых составляет 190 миллиметров, да, это максимальная глубина пропила 63 миллиметра. То есть, если мы вот так вот замерим, то вот 63 миллиметра, которые максимальное погружение диска в дерево составит. Чем это плохо? Дело в том, что мне, допустим, лично очень часто приходится работать, что называется, в пол дерева, да? То есть в брусе нужно будет сделать аккуратно выемку. С этим циркулярная пила справляется гораздо лучше цепной пилы. Привет Сереже Комкову. Так вот, брус, то есть сечение бруса, в котором вы сделаете пропил в пол дерева по умолчанию, ну, 190 пилой, допустим, да, будет составлять 12 на 12 сантиметров. Обычно стандартный брус у нас 15 на 15, 18 на 18, 15 на 18. И вот этот аспект нужно очень учитывать. То есть, если вы работаете с большим брусом, нужно, конечно, брать циркулярку с диском побольше, там 300 миллиметров и так далее, где глубина погружения составит все 100 миллиметров. Ну, вот такой вот хит, да, от компании Bosch, в котором, еще раз говорю, учитывая его цену, приобретает огромное количество мастеров, начинающих мастеров и тому подобное, не только у нас в республике, но и по всему миру. Многие говорят, почему у вас не представлена Makita? Да? Дело в том, что мы вышли на представителей Makita. Конечно, Makita. У нас же город, скажем так, фанатов Toyota и фанатов Makita, да, то есть есть огромное количество людей, которые не воспринимают Bosch, есть огромное количество, которые говорят, что Milky с DeWalt это отстой по сравнению с Makita и так далее. Но у меня есть свое мнение, и в последующих материалах мы с представителями глобального бренда Makita по системе, скажем так, повышения квалификации можем поговорить и на эту тему. Следующая вещь, которую я бы хотел показать, это
аналог 190, но аккумуляторный. И опять же, в обратной связи говорят: паря, ты что-то фургу гонишь, не может аккумуляторная пила работать столько же, сколько сетевая. Абсолютно согласен. Если вы погрузили, скажем так, куба 2-3 40-й доски, вам нужно распустить на рейки, согласен, никакой аккумуляторный инструмент с этим не справится, даже учитывая вот этот чудовищный вольтаж вот этих батарей на 54 вольт, которая называется FlexVolt. FlexVolt вообще уникальная система. Если есть потребление на 54 вольт, она работает как батарейка 54-вольтовая. Если есть потребление XR-овское, допустим, 18 вольт, она будет работать как XR-овская, но количество ампер, которое заложено в батарее, она автоматически увеличится чуть ли не в 3 раза. И для тех мелких задач, которые я же не в промышленном масштабе пилю там целыми днями и так далее. Аккумуляторный инструмент, вот, к примеру, вот данная модель, это 576N от DeWalt, она мне представляется очень и очень такой привлекательной. Опять же, размер диска 190, здесь 24 уже зубы диск по умолчанию стоит. Подошва, мы видим, она сделана из алюминия. И самый большой плюс, который я считаю в этой модели есть, и почему я выбираю его. Давайте мы отложим вот эти вот пиломатериал. Он, кстати, нам пригодится. Данная модель, она предназначена, не только это, да, многие модели, она предназначена для работы с шиной. Дело в том, что циркулярка – это очень универсальный инструмент, ручная циркулярка, и она не только с сырым деревом, вот по подобию вот этой сороковки и так далее, позволяет работать. Она позволяет работать и с листовым материалом. Но количество зубьев, если у вас, допустим, нет лишних там 3000 для того, чтобы очень высокого качества диск приобрести, на помощь приходят вот такие вот приспособления. Это направляющая шина для ручных циркулярных пил. В чем вообще прелесть вот этих вот устройств? Это шина метровая, деволтовская. Дело в том, что расположение вот этого гребня, который попадает паз на подошве, оно у всех производителей совершенно разное. Есть, конечно, универсальная шина, но, допустим, с макитовской шиной, которая стоит огромные, кстати, деньги, опять же, привет Маките, работать бошевская или деволтовская система не будет. Опять же, вот здесь вот антискользящие накладочки, а вот эти по краям, да, это так называемые антискольные накладки, сделаны из тоже такой липкой резины. К примеру, когда мы пилим лист фанеры, у нас нет форматно-раскроечного станка с большими там суппортами и так далее. Ручная циркулярка может в какой-то мере заменить форматно-раскроечный станок, да? Вот она встала на шину и направляется уже, получается, по шине. Видим, что край диска, он идет ровно по антискольной накладке. Небольшой люфт, который может быть, скажем так, вот в этом направлении образовываться, он нивелируется вот этими эксцентриками, регулируя которые можно выставить, ну, фактически отсутствие люфта, то есть рез будет, ну, идеальный прямо. Видите, вот так вот по шине, направляющей шине идет. И подошвы для под шину, они у многих производителей есть, у Метаба, у Bosch того же. К примеру, тут есть у нас рабочая, кстати, лошадка, у ребят одолжили. Мы видим штампованная подошва, но она все-таки с выемкой под шину, под бошевскую шину. Вот так вот выглядит нормальная рабочая пила, кстати. Вот. В чем еще мне показалось, что DeWalt немножко лучше. Я сейчас еще раз говорю, с сетевым аналогом работаю, но аккумуляторная, я думаю, для моих задач она более такая. Более аккуратное, что ли, выставление углов. Более аккуратно. Но это, еще раз говорю, субъективно. И в этом отношении,
Конечно, будут многие спорить, там, ой, а там алюминий много ли выдержит, чем сталь вот здесь, вот, к примеру, да. Но есть, опять же, различные мнения и очень-очень многолетний опыт работы многих мастеров, которые говорят, что ничего с этой подошвой не случается. И небольшая очень хитрость. Говорят, многие спрашивают, а зачем Свенсон нужен, да? Свенсон — это вот такая вот линейка для многих мастеров, которые, еще раз говорю, сидят на серии, это незаменимая штука. А, к примеру, вот для чего. Да, вот уставляешь перпендикуляр, давайте мы сейчас подошву чуть-чуть опустим, выставляешь перпендикуляр, придерживаешь и пошел. То есть фактически перпендикулярный рез. Очень быстро и очень удобно, на самом деле. Это такой, не то что лайфхак, это так во всем мире делают, не только у нас. Поэтому вот такие угольнички, Свенсоны, Труперы или вот это российский производитель, да, из 5-6 миллиметрового алюминия, они, наверное, очень-очень должны быть в арсенале каждого мастера. Это труперовская линейка, у меня такая 15-16 сантиметровая. Еще раз говорю, на площадке вещь она такая незаменимая. Опустим пилу, чтобы была здесь более устойчивая. И переходим к нашей следующей модели, которую мы хотели бы сегодня тоже показать. Вообще вот здесь мощность двигателей, вот 190 больше, это 1400. Здесь, по-моему, 1800, по-моему, ватт. Чем мощнее, конечно, тем лучше, потому что с сырым материалом и так далее, если у вас застопорится пила в процессе распиливания, это, конечно, есть. А этот вот красный монстрик, это самый мощный из представленных сегодня в нашем небольшом обзоре. Да? Чем примечательна данная пила? Она сетевая, просто у производителя Milwaukee есть политика такая, что сетевой шнур, он должен быть отстегиваемый для более удобного хранения. Согласитесь, что вот это вот такая вот даже аккуратно сложенный кабель, да, при хранении дома, он какие-то определенные проблемы может доставлять, особенно если в стесненных условиях. Здесь же вот это, я думаю, что более продуманное решение. Чем еще хорошо? Более лучшая защита пылеудаления и стружкоотсос, который прямо вставлен в кожу. Чем-то напоминает погружные пилы, да? Я думаю, что при работе в помещениях данный аспект очень и очень важный. И самое главное отличие, которое хотелось бы сказать, это расклинивающий нож, который здесь уже встроен. То есть это получается некий гибрид погружной пилы, то есть расклинивающие ножи я встречал только в погружных пилах, да, но которые стоят, еще раз, вне нашего бюджета для грубой работы по сырому, особенно дереву. Толщина расклинивающего ножа обычно составляет 1,8-2 мм. Да? И у некоторых производителей, кстати, на тех же дисках, да, мы видим такую пиктограммочку, можно наехать, которая указывает, что нельзя работать с расклинивающими ножами. Категорическое предупреждение, что нельзя работать. Почему? Потому что толщина вот этого диска составляет 1,6 мм, да? А толщина расклинивающего ножа 1,8. То есть фактически он теряет смысл или может в пропил просто не зайти и создать определенные проблемы. Подошва здесь из листового, как мне кажется, алюминия. Пила не предназначена для работы с шиной, но это, еще раз говорю, не умаляет ее достоинств, в числе которых, еще раз говорю, самая большая мощность из представленных сегодня, да, и более повышенная защита от стружкой пылеобразования и наличие расклинивающего ножа, который повышает безопасность.
То есть не будет таких каких-то эффектов, которые позволяют, вернее, повышают опасность работы с данным инструментом. Повторяюсь, от милоковская пила, она сетевая, просто кабель от нее отстегнут. По эргономике, ну, вот смотрим, это сетевая, она весит вот столько-то, да? Вот. Вот это вот, она легонькая, но учитывая, еще раз говорю, чудовищный вес вот этой батареи FlexVolt на 54 вольта, да? Она примерно сравнивается с этой, но развесовка у нее вот в этом положении, видите, вот держу одной рукой, в этом положении она нормальная такая развесовочка. Нюанс такой. Разъем, предназначенный для работы с FlexVolt, обычную 18-вольтовую, то есть XR DeWalt, ставить нельзя. Тут отсутствие определенных, скажем так, зубчиков направляющих. Вот тут два, а тут всего один, да, получается. Если мы сравниваем вот так. Видите, вот два пазика, а тут один. Но есть модели, где работают и те, и другие батареи. Не буду сильно далеко откладывать вот эту вот батареечку. Ставлю эту сюда. И покажу вам гибрид топора и циркулярной пилы, так называемая. Да? Ну, смотрим. 115 диаметр диска. Манюсенькая такая параллельная направляющая, вот такая манюсенькая. Да? Но, в принципе, вот еще раз, какие-то задачи, которые, ну, под силу более старшим моделям, да, но с более тонким материалом, скажем, с дюймовой доской и так далее, даже вот этот малыш может себе позволить. Ну и как бы уже установленный материал и так далее, пропилить по направляющей и так далее. Вот этой, еще раз говорю, такой ручной мини-компактной циркулярной пилой достаточно удобно. И работает она с 18-вольтовой батареечкой. Вот такая вот получается. Небольшая демонстрация в работе. Ну, такой вот обзор, еще раз, хита 190-го Bosch, который даже сейчас в условиях, когда растут цены на все, посмотрите цены на кондиционеры, ребята, и просто найдите кондиционер. Я не знаю, что творится с экономикой, но цены вот такие вот. Это подошвы, предназначенные под направляющую шину, модель от DeWalt, и самая мощная модель, представленная производителем Milwaukee. Такой вот обзор. Я не говорю, что чем лучше вот это, конечно же, ценой. Я не знаю, вот это просто по моему личному опыту более точное, скажем так, да, и позволяет резать листовые материалы без образования сколов. Чистовой рез листовых материалов – это одна из моих таких задач. И очень универсальный инструмент, который вообще ручная циркулярная пила, да, она может выполнять огромное количество задач, типа размеров их бывает огромное количество, и я неспроста назвал это инструментом номер один, который должен быть в арсенале любого хозяина. Мы строим все: курятники, туалеты, ящики для мусора какие-то, и вот здесь вот этот инструмент совершенно необходим, как и во многих других задачах. Ну а мы увидимся через неделю. Моя коллега Даша Анкеха продолжит нашу линию, а мы прощаемся с вами до следующих встреч. Пока. Bum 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 bum.